Hey guys, this is Nastya and welcome to my YouTube channel. Тема сегодняшнего видео – British English versus American English. Let's start! Британцы и американцы говорят на одном и том же языке английском, но все-таки между британским английским и американским английским имеется небольшая разница. Давайте сегодня с вами рассмотрим 4 различия между британским английским и американским английским. И начнем с самого первого отличия в словах. Часто в британском и американском английском они используют разные слова для обозначения одного и того же предмета. Так, например, почтовый индекс в британском английском будет postcode, а в американском zip code. Телефон mobile phone в британском английском, а в американском это будет cell phone. Или, к примеру, отпуск в британском английском holiday, а в американском английском vacation. Также встречаются такие слова, которые имеют разное значение в британском и американском английском. В британском английском слово purse означает женский кошелек, а в американском английском женскую сумочку. Второе различие между британским и американским английским – это разница в написании слов. Например, британское окончание OUR, как в слове color, в американском английском будет терять букву U. То есть окончание OUR мы будем менять на OR. Британское окончание TRE, как в слове theater, будет менять последние две буквы местами в американском английском. То есть TRE мы будем менять на TER. Третье различие между британским и американским английским – это разница в грамматике. Несмотря на то, что грамматика очень похожа у них, есть небольшие различия. Так, например, американский английский часто будет пропускать предлоги. В британском английском мы скажем see you on Friday, в американском будет проще see you Friday. И последнее, четвертое различие между британским и американским английским – это, естественно, произношение. Я не буду сейчас стараться спародировать либо британское произношение, либо американское. Я дам в описании ссылки на британских и американских блогеров, где вы сможете прекрасно услышать разницу в их произношении. Итак, мы с вами рассмотрели 4 группы различий между британским английским и американским английским. Первая группа – это разница в значении слов. Вторая – разница в написании слов. Третья – это грамматика. И последняя, четвертая, мне не загибается палец сам. И четвертое – это различие в произношении. В описании я вам дам ссылки, где вы найдете большее количество примеров, и также ссылки с YouTube-блогерами, с YouTube-блогерами американскими и YouTube-блогерами британскими, где вы сможете услышать разницу в произношении. Ну и в конце этого видео я хотела бы ответить на один вопрос, который я очень часто слышу: какой язык нужно учить? Британский английский или американский английский? На этот вопрос ответ вы можете дать только вы сами, потому что это зависит именно от ваших целей. Если вы едете учиться в Британию, то нужно делать, конечно же, упор на британский английский. Если вы едете на работу в Америку, то делайте акцент на американский английский. Но хочу также сказать, что в основном те учебники, по которым мы занимаемся, это учебники британских издательств, такие как Oxford, Cambridge. Они делают упор на британский английский. Также у них есть и special editions с американским английским. Хочу также сказать, что на базе британского английского не составит огромного труда вам овладеть и американским английским, познакомиться с этими различиями, потому что язык все-таки это один и тот же английский. И на этом мое видео подходит к концу. В комментариях оставляйте все свои вопросы, я с удовольствием на них отвечу. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал, and see you in the next video. Bye bye!